В магазине Market Камин делаем и продаем электрические камины. Сегодня у нас новый классный камин Бостон с отделкой из декоративного рельефного сланца и натурального дубового шпона в темном цвете. Размеры камина: ширина 1,20 м, высота 90 см и глубина 39 см. Установлен классный современный светодиодный очаг 23 дюйма. Посмотрите, как здорово сделаны дровишки с такими прогорелостями, с пупырками. С помощью пульта можно регулировать яркость огня, скорость огня. Можно вот этим градусником задавать температуру обогрева, и камин будет дуть теплым и безопасным воздухом. И кнопка с динамиком. Включайте звук потрескивающих поленьев.